Я не думаю, что надо вспоминать, когда так было или нет. Результат есть, он неудачный. Надеюсь, в Финляндии он будет совсем другой. Но бывают такие. Как будут играть финны, я не знаю. А главное, чтобы мы играли, как играем мы. <laughs> не так, как сегодня. Но сегодня просто, я думаю, сегодня повезло. И контроль мяча был хороший. позиции Центрополя у него забили голмы. Несколько моментов было, в том числе у меня не забили. Надеюсь, надеюсь, удача повернется лицом в официальном матче. Ну, от прыжки, я думаю, мог забивать. Ну, что мог, делал. Прыгал. Чуть-чуть не попал четко в мяч. Неприятно, конечно, проиграть в Мальте, но это жизнь. Надо сейчас будет держать критику, думаю, сейчас все будут очень... Ну, я привык к этому, я не сильно это обращаю внимание, главное, чтобы мы сыграли хорошо официальный матч. Я думаю, мы его сыграем намного лучше, чем сегодня. Конечно, и сейчас неприятно, да, но на этом жизнь не заканчивается. Надеемся, что мы обыграем финал.